Теньких да? Тархун. Это травка, это тархун. как смешно, да? Да, да, There you go. Ми холодні, бо дідусь заблукав. Ми його цілий час ждали. Він пішов якусь другу дорогу, нема, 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 нема. Сті він пішов шукати, а потім все-таки дозвонився йому, дід взяв трубку. Хумус. Дуже ніжний такий. Я заказала, шашлик із Та з підбаранене. Та папа заказали з говядина. Sultan, and you have Yogurt. on the bottom, it, it tastes like a cloud. And a cloud. It, it's a cloud. you got to try it. <laughs> thank you. and then those are roasted grape tomatoes on top. Это фигня очень вкусная. Не знаю, как она называется. Это йогурт. Он вот такой смятой. Как сметанка. Очень-очень... Я, я, я сегодня сходила в джим. Я занималась. Скажу, зили со Стивеном по куску мяса, выпили по бутылке пива, поехали домой. И опять пишут, а что, а можно то, за рулю за бутылку пива выпил, О, Стивен? Не, ну, конечно, не можно. А все, не сейчас не он не выпьет не вот столько вот вина. И сядет за руль и повезет нас. Он же не пьяный. Тут разрешается до 0,08 промилле, по-моему если я не ошибаюсь. <сил pakai -то> Мы с дедушкой взяли Стелла Артуа, а Стивен Вино. Американцы красиво оделись. Шарфах, такие все стильные. Ну, с ресторан, не Макдональдс, да. Красиво одеты, поприходили, свидания. Просто семьями. Так что не только у Европах, Американцы тоже умеют красиво одеться и отдохнуть. Сейчас напишите, что тут галдеж, как в столовке. Люди пришли сюда не молчать и последние деньги отдавать. Что так Стивен Рэм? А люди пришли беседовать. Ресторан забытый, все разговаривают. Это вам что? Тихий час в детском саду so, ресторан, your люди so балакают. Yeah. Я потом Seven вам покажу в конце счет, сколько мы заплатим. И напишите мне, что это за бегаловка, he за He's still three days late. <laughs> yeah, <laughs> you yeah, said it's landed in it one day. In one day? Well, and, and. All familiar with sumac? <laughs> okay. Actually, could you explain it to my father? Yeah, of course. So, sumac is that dried and crushed up berry. Oh. It's not spicy at all. It's so never more citrus and tangy flavor to it. You're on some of that sumac on your rice and then you made some the natural flavor of that. Okay, that should be up to y'all shortly. Oh, for me. Oh, my yeah. God. How could we? Стивен и у дедушки одинаковая, у меня баранина. Это говядина. Yeah. Сиди. It's, it's it's different. Okay. So this, uh, I can get some. Okay. You want any of this? Да. Yeah. Попробуй. Окей. Это сверху для кебаба. Ты больше мою лапу? Чуть-чуть. Одну кубичку? Смачного. Смачного. Mm -hmm. bon mm. Дідушки таке саме, як у Стівена. Це будемо їсти нас смачного. Дякую за внимание. М -м, забула оце показати. Ось так это виглядає. Таке велике. Тобто стейк. Это замаринованные специи вот этих восточных. Вкусно. Ты чаес полосина. Не знаю, боже моя. Рис, рудинки и цибулька жареная. А, и вот этот как его? Ну ты... Я опять не знаю. These thin sheets of puff pastry. And you paint them with honey. But she's просто шоколадное мороженое. <coughs> Посыпали вокруг мороженое вам зернышки граната и назвали это помагран, помаграни шоколад айскрим. Гранатовый э, гранатовое шоколадное мороженое. И кусочки какой и кусочки какой травки положили. Нет, там все что-то насыпанное. Что вот это? Oh. <свес> <свес> Это как печенье покрышила Обычно в таких ресторанах Классные десерты Этот самый ресторан Румис С Синди Спрингс Там были классные десерты И в Альфарете классные десерты А этот филиал Прям в Атланте Прям в самом городе Поняли? Вокруг вообще ну, это... красота. Город настоящий, реальный. Сами так после Лас-Вегаса Лас-Вегас нереальный город. Ну не настоящий. Вот. А в них нема этого. похловы Сейчас покажу вам. Сейчас покажу вам чек. 215 долларов почти. Сегодня платит дедушка. Thank you. Thank you, Dad. Sure. Not a problem. Дед скажи, нема проблем. Новые приходили. Мороженое только, ну понимаете, да? Мороженое. Сегодня дедушка плата, так бывает иногда. Он выхват, выхватывает у Стивена, ну этот чек, и настаивает, чтобы он заплатил. Ну, завтра Стивен будет платить. Сегодня дедушка. Сейчас напишу. А, а ты когда будешь платить? Я никогда. Стивен сказал, что я красивая, мне можно не платить просто будет нулюбоваться. любоваться.